Это самый дешевый робот-пылесос, и стоит он 300 рублей. Давайте посмотрим, что он умеет. Он реально крошечный. Естественно, у него нет никакого приложения, и он не умеет строить карту комнаты и все такое. Просто пылесос, щетки, колесики, тряпочка и аккумулятор с зарядкой Type-C. Включили, и он поехал. Мелкий мусор собирает. Просто катается, врезается в стены и пытается что-то собрать. Если мусор чуть сложнее, он скорее разнесет его по комнате, чем уберет. В углы не заезжает, пороги не проходит, ковры для него вообще невыполнимая задача. Но он настолько маленький и забавный, что воспринимать всерьез его даже не хочется. Это скорее прикол или подарок ребенку, но точно не замена нормальному пылесосу. Кто-то должен это покупать и проверять. Пусть это будем мы. Подпишитесь.